Васенька, чур. Глазами гляди, языком болтай, а рукам волю не давай. Спишь, Филька? Соловья слушаю. Соловушку. Васька, ты! Иди сюда.
Ну, иди. Сговорили же. Ну, не рви. Кажись, нас грабят. Вот тина. Свят, свят, свят. Грабят. Ой, Васенька, ты что? Люди, сюда! Мужчина попался! Хозяй, дочка сбегла. Сбегла. Куды? Все ж сбегла. Порты где? Ну, все съешь-то. Порты где? Точно сбегла. Да что бурсишь же ты? Да лежай ты. Взять его! Агния, домой! Живо. Пошел. Попались, головки. Ну, куда ж ты, скот? Агния, беги, Васька, я на тебя управу найду. Ах вы, соколы мои! Васенька, беги, забьют тебя! Попался, дай ночной! Иду ты еще! Папаня! Папаня! Подзамок! На тебе, Гулёна, иди в дом! Ишь ты, чего задумал? Дело красть! Чего сранили? Повяжу! Я тебе так повяжу! Погуляли. Порушил! Разорил! Вор ты, Васька! Вор разорил! А за вора ты мне морды ответишь. Рыба-то у тебя мелкая. Что? Мелкая? Моя. Моя рыба мелкая. Люди добрые, взгляните! Да моя рыба из Эльмень-озера с заморской страны идет. Ты что, небось, подешевле хочешь? Давай поторгуемся. Торгуйся, не торгуйся, вам с нами за Васькины шутки во веки веков не расплатиться. Передай, Мамелфе Тимофеевне, что Термидонт Бородуля управу на Ваську найдет. Что же это деется на белом свете? Что сотворил с сыном моим Васька Буслаев? А вчера-то ворота мои напрочь разворил ворота. Филька, чего случилось-то? Васька, шуточки пошучим с людьми акулскими. Кого за руку дернет, руки нет. Кого под ногу подобьет, нога прочь. Кого за бороду огребет, бороду выдернет. А еще на медни он порушил лобас купца Акулова. Полки рухнулись, все добро в грязь попадало. Знать, худой был твой лобас. Уж такой худой, что худее некуда. Читай. Птица знатная, травы, чаи заморские. Заморские. Икра сёмужная. Сёмужная. Шкурки собольи. Так с умой пойдешь, Дермидон. Господи, разор-то, разор-то какой! Образуем чадо свое, ведь он нехрись на плясках бесовских дружину нашу сокрушил. Ну, хватит! Что просите, купцы новогородские? Вот сама прочти. Боярич! А, Боярич! Слазь! По что? Боярня Мамелфа Тимофеевна кличет. По что кличет? Не ведаю. Поспешай. Дюжа она на тебя осердилась. Осердилась? Иду. Засылай сватов к огни. Опозорил девку. И порушил ворота! Ануфрий!
А просим мы 100 гривен серебром за разор. От его шуток город людьми порежет. Ну что, пужаетесь? Мишку, что ли, не видели? Утро доброе, матушка. Что такое занятное читаешь? Все балуешь. На, прочти. Скорбят на тебя посадники и купцы новгородские. Не уймешься, Василий, будем унимать всем Новгород. Еще не вскипел, а уж заварился. Загоним тебя под Волхов. Устепенись! Ступай в чулан! Маманя, бежим! Ребята, атаман! Вот черт ты уродила Мамелфа! Отведали толстопузые! Спорить с Васькой не к обедне звонить! Стой! А может, сватов засылать? Женим тебя, черта! Нет, матушка, лучше в чулан. Ну, ступай! Марья! Заплати сполна по свитку. Хорошо, хозяюшка. Издалека идешь, Пафнутич? Издалека. Ох, издалека. Что нового деется на свете-то? Что деется? Заступили пути к морю русскому бусурмане. Сели на остров, никого мимо не пущают, бьют всех смертным боем, в полон берут. Князь Хлеб Полоцкий не один шел, с дружиною. Слыхал. И до нас о том весть дошла. Глядишь, и в Новгород беда пожалует. Туга черная, туга слезная. Да ты, Сальц, так ведай. Благодарствуй, Митрух, благодарствуй. Что за беда говоришь? Ой, кто это? Никак силы небесные. Отпусти меня, молодец. Я же ничего тебе плохого-то не сделал. А ты что, сокол, в чулане-то сидишь? Мамань посадила. Ой, да. На такое дитё пеленок не напасёшься. Поговори, дедусь, сейчас как тряхну. Перед девками силой похвалиться невелика честь. Ой, да не похвалюсь я. Каким мам на свет родила, таким и живу. Ну ладно, пошли, Митруха. На словах-то вы все как на гуслях. А когда дело дойдет, так на печь силы беречь. Вот так-то, молодец. Это муромец я, что ли? Да хочешь, будешь. Не та пора, страннички. Не в заколдованном лесу живем. Змей Горыныч больше не летает, соловей-разбойник не свистит. Стрелы вражьи свистят, а заступника у народа нет. В неволе братья стонут. Эх, повысохла Русь, что силой, что разумом мельчает народ. Перевелись, богатыри. А ты сиди. Тебе-то что? Государыня, матушка, не темни очи, не хмурь брови, соболины, но не сердись ты за мое слушание дурацкое. Ой, всем ты у меня удался, сынок, и лицом, и статью. Да вот разум маловат. Хватит дурить, Василий! Твоя правда, матушка. Всем наукам ты меня обучила. А теперь, видать, пришла моя пора. Разве даром звезда моя счастливая дала мне силушку? Отпусти меня с Богом. Дозволь собрать товарищей, с кем отведать и могучи плеча во славу княжества русского. Ну, хозяин, горе окончательно. Все время. Да нет, время. Ну, договаривайся. Пойдем, пойдем. Да нету. Мужики, гляди, стрела. Кто?
кто хочет весело пожить, кто хочет в красне в хороше походить, идите. Хочет пожить весело, в красне хороше походить, иди на широкий двор Василия Буслаева. Хороше походить. Балует кто-то. Идет Буслаеву на широкий двор, спросясь только со своей силою, понадеявшись на буйную голову, доказать, что не высохла Русь ни силою, ни разумом. Ладно, играешь Костина Ватаржанина. А ну, прими чар одной рукой. Молодец. Стерпишь добрый удар, возьму в дружину. Костя братом названным. Стоит молодец, не трехнется, и волос не ворохнется. А ты куда? Ботанька хроники. Промых не берем. Хроники. Кто ищет друга без изъяна, без друга останется. Ну ладно, постой. Похваляйся силой, Буслаевич. Сильный телом одолеет одного, сильной мудростью многих. Не как грамоту знаешь. Не только грамоту. Заговоры разные. От истечения крови любовные, остудные, о береге от пьянства, от порчи колдунов, о том, чтоб уши не болели, чтоб дело сошлось. Путь по звездам. Угадываю. Угадываешь. Угадываю. Встань в дружину. Поглядим. Это мы могем. А между прочим, брат Агнифокиевны Акуловой. Иллюстрат. Видывал. Испытай, Васька. Ударь, ну. Ударь, ну. Ну, Васька, узорник. О, Ваня. Будь ты мне назван брат паче брата родимого. О! Куда дурила? Еще успеешь получить. Да пусть идет. Не встревай, батя. А ну-ка, попади.
Яблоко видишь? Молодец. Как кличут-то тебя? Федором. Девка. Ой. Федором, значит. Ксения. Иди с Богом, Ксения. Не место тебе в дружине. А раны залечивать, заговаривать? А щи да кашу варить? Богатырское это дело? От баб одно смущение. Дочь она князя Полоцкого, Глеба. С нами она ходила, отца разыскивала. Здесь, в Новгороде, осталась. Ну что ж, будь по-твоему. Благослови, матушка. Об одном тревожусь, Василий. Береги свою буйную голову. Не тревожься. В себе я силы чую на 100 годов. Ну, коли чуешь себе силу великую, даю тебе свое благословение. Ну что, соколы, близка ли, далека ли дорога, не ведаю. В рай к ангелам или к черту на рога? Отваливай! Отъезжает нехристь. Собрал соколик, сорванцов. Жалко ими волхов поганить, как один тварь отверженная. Неужто отъезжает? Господи, какому Богу молиться? Радость-то, радость-то. Николе угоднику свечку поставлю. Пудовую. О чем скорбите, люди добрые? Убили басурмане этих молодцев, замучили, что не стали они платить дани выходы их разбойному острову. И вы этого места стерегитесь. Вот он, остров неведомый. Армянь туда попали. Как это не туда? По звездам? Кажись, идем туда. Thank you.
место жуткое. Тишина сторожкая, обманчивая. А, гляди! Надо бы. Не торопись, Буслаевич. Мерзко ты руку поднять на такое чучело. Не верю я ни в сон, ни в чех, ни в вороний грай. Бегите отсюда, ад кромешный. И так мы там обретайтесь. Слово мое крепкое. Яко. Аминь. Аминь. Грузи обе галеры, девку к невольникам на продажу. Уходим к Царьграду. Ha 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 ha!
Мамилова Тимофеевна! Мамилова Тимофеевна! Пришла весть недобрая! Погибли на острове наши молодцы! И Василий с ними! Молчи! Чует мое сердце, не стенает. Не верю я. Как выбрался этот дьявол? Отдай, ребята! Ленивые скоты, гребите! Шевелитесь! Еще поддай! К бою. Спасибо за доброе дело. По гроб жизни благодарны будем и детям своим за кашу. Жаль, князь наш, Глеб, до свободы не дожил. Принимает, видно, муку в каменоломнях Царьграда. Ведома мне печаль ваша, братья. Дочь его, Ксения, с нами была. Отца искала. Да, видно, сгинула. Девка? Была, кажись. Да видел, угнали ее на другой галере. Буслай, с этим что делать? Дозволь потешиться, за муки наши отомстить. Берите кнут. Веселите кровь бусурманскую и возвращайтесь домой. Домой. Ну, а нам, видать, путь к Царьграду. Буслай, гляди! Убьется девка! Несет. Спасите!
Резвы твои кони. Благодарю тебя. Не боишься, что зашибут? Я не пуглива, рыцарь. Костя, а ну глянь, кто такие? Ты кто ж такая будешь? Жду тебя во дворце, отважный Витязь. Мои люди тебя проводят. Поехали. Благодарю тебя, Витязь, за смелость твою. Проси, чего хочешь. Чтобы угодить сердцу, неважно, каков подарок будет, велик или мал. И от нас прими дар. Из каких краев будешь? Из Руси, из Великого Новгорода, сын посадничий Василий Буслаев. Русич, одной веры мы с тобой, одного бога рабы. Коли раба назовешь рабом, он или засмеется, или заплачет. Коли свободного русича назовешь рабом, он будет сражаться. Не понял тебя, Витязь. Страны у нас разные, но небо над нами одно, и Бог наш един. Мой Бог рабом меня не кличет. Спроси, что привело их сюда. Что же привело тебя в наши края? В каменоломнях твоих принимают муку русичи. Взяли их в полон обманом и силою. Привезли и продали тебя в рабство. Среди них есть, я знаю, князь Глеб Полоцкий. Нет людей, которые все знают. Как нет людей, которые ничего не знают. Ты ошибаешься, Витязь. В моих каменоломнях нет никаких... никаких русичей. Одна ложь портит тысячу истин. Здесь злато, серебро, жемчуг, драгоценные камни. Возьми их, император. Верни мне русичей. Что возможно, то возможно. А что невозможно, то невозможно. Мы подумаем. Тебя просили следовать за мной, господин. Кто? Приказано молчать, но тебе ничто не угрожает, господин. Не ходи, Василий. Что сегодня есть, того завтра не будет. Коли чего, шумни, Василий. Ну, веди, мужик. Ну, что ты шепчешь? У дня есть глаза, у вечера уши.
прошу, господин. Нам сюда, господин. Василий! Вот мы и пришли, господин. Ты смелый, красив, Витязь. И ты хороша. Да не по-нашему. У тебя не слишком учтивая речь, мой спаситель. Не, что я тебя обидел. Угощайся, богатырь. Как звать, величать тебя? Ирина. А ты Василий. Василий, это по-нашему Василевс. Василий, Василевс, Василий. Крепко вино твое. А ты знаешь, что значит Василевс? Василевс – это власть, это богатство. Василий, Василевс. Василий. Мудришь ты что-то, Ирина. Мой Василий. Василий. Василевс. Останься здесь со мной. Я буду любить тебя. Зачем тебе эти жалкие рабы, твои русичи? Прошу тебя, останься со мной. Я хочу. Я могу. Я сделаю тебя Василевсом, императором. Пройдет время, и ты забудешь свои снега, свои березы. Умному весь мир родина. Помоги мне избавиться от него. Я так больше не могу. Нет. Нет. Убей его. Он же глупый. Злой, жестокий. Страной давно управляю я. Пойдем, там потайная дверь. Я провожу тебя. Постой. Нет, красавица. Я привык с врагом в честном бою силой мериться. Вот так-то. Завтра турнир. Император пригласил лучших воинов из разных стран. Приглашает и тебя. Выйдешь победителем, освободит русичей. А если нет, проводите его. Какой Василевс пропал? Василий Буслаев и герцог Тянвильский.
Василий Буслаев и Мустафа Селим Паша. Победитель победителю всегда сыщется. Против этого он не устоит. Объявляю тевтонца. Непобедимый рыцарь длинного меча ордена Тевтонского и новгородский витязь Василий Буслаев. Русичи, император, я выполнил твой уговор. Слово императора нерушимо. Василий, князь Глеб тебя зовет. Сейчас свой смертный хочу предупредить тебя, заступника, спасителя нашего. Нашлет Бог на нас народ немилостивый. Народ лютый, немощи старцев и младости детей не щадящий. Солнце помрачится и зайдет огнем наша земля. Что нам делать, князь? Как защитить народ наш? Я не успел разузнать об этом.
спроси у него, ты. Вот, стою перед тобой, человек русский, новгородец. Дай ответ. Посмотри на землю, Господи. Окинь ее взглядом. Не оставил ли ты ее своей милостью? Ведь умирают молодые. Невиновные. По дворам бродят хвори неизлечимые. За какие грехи ты нас, людей, наказываешь? Сказал мне старый князь перед смертью, мол, грядет к нам беда лютая. Скажи, доколе терпеть народу моему? Что нам делать, Господь? Как оградить от беды землю нашу? Ответь! Что молчишь? Ты же всемогущ. Дай мне ответ. Дай руку твою. Дай мне руку твою! Что с тобой? Успокойся. Что? Вот тебе моя рука. Ксения, лада моя. Тебе, господин великий Новгород. Господи, Царица Небесная,
вернулся. Здравствуй, матушка. Принимай невесту, она тебе знакома. Васенька. Здорово, купцы, бояре. Что притихли? Не ждали, не чаяли. Братья новгородцы, привез я вам весть недобрую. Чует сердце беду от народа лютого. Большую дружину собирать будем, остроги ставить. Так что купцы тряхнуть кошельками придется. Неладно дело, купцы. Глядишь, и сыновей наших придется выставить в дружину-то. А для чего дружину собирать, остроги строить? И не пугай нас черной вестью. Новгород далеко, и бояться нам нечего. Да. Велика Русь. Не обнесешь ее валами. Но никто, кроме нас, беду не отведет. Не задумал ли Васька взять под свои руки нынче Новгород? Не имете удалюшку иную. Отощают кошельки и торг новгородский. Останемся с чистыми руками. Денег ему дадим. Но буди я не я, он сам себя погубит. А где я? Люди добрые, разбивайте бочки заморских вин, разбирайте злато серебра, заходите на почестен пир, на свадьбу Василия Буслаева. Что ж, Василий Буслаев, сын, жил ты допреж, как хотел, сам по себе. Не верил ты ни в сон, ни в чох, ни в змеиный шип, ни в вороний грай. Да, поразмыслишь, одно сокрушение. Но великая сила в тебе, Василий. А кому много дадено, с того много спросится. Помни это, Василий. Будь щитом и мечом родимой земле, господину нашему великому Новгороду. Счастья вам, дети мои! Горько! Горько! Большие барыши. Сейчас не возьмешь. Васька, вернувшись, все амбары, все житницы свои порастворил. Папаня, Васька-то добро свое голытьбе задаром раздал, раздарил. Куда дело Фока? В чем его дума? Удаль его шкуйную приманивает к себе молодцев, да и сроки нас приберет к рукам и будет владеть нами своей волею. Ну что мы, купцы новгородские, покоримся малому детишу? Призови свой крепкий ум. А ежели... А? Ежели поднести ему вина с зельем заморским, выпьет, во хмелю дурнем станет, а дураку легче башку свернуть. Пресечем зло в корне, пока не утолщилось. Не бывать ему посадником. Горько! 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 Хлеба, соли сыты, мы от пива браги пьяны.
Сокол молодой, сокол ясный, с женой красавицы сидят за скатертью шитой бранной, а воевода просит перемену. Поднашивай! Слышь, Фока, сыпь свое заморское зелье. Илька! Передай Буслаевичу, скажи от купцов новогородских. Не пей зелье, против тебя дело хитрое, купцы замыслили. И всей земле славянской пьет чару досуха! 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 Фока, гляди. Уповаем мы на тебя, Вася. Обидел нас, не выпил за землю русскую. Мудрые слова говоришь. Выпьем с тобой по-братски. Марьюшка, подай эту чару Окулову. А чего мне-то? Выпей. Докажи любовь к земле нашей. Пей! Нет, Фока, не медаль, ты и пей! Маманя! Молодец! А теперь капустки! Маманя! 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 Капустки! Маманя! Капустки, Фока! Маманя! Маманя! Ну, Васька! Уйдем! Да вставай же ты! Куда ты завела меня? Да иди ты! Лихорумяная! Да иди же ты! Прочь! Где я, зайчики? Тащите его! Зайчики! Новгород силен, и бояться ему нечего! Стрелый стоять будет без твоей помощи! Тоже мне нашелся заступник земли нашей! Латыш, шо учить нас и голос возвышать! Не встрема! Не пойдешь сам, вышлем с нечистью! Ну, коли так, собирайте, посадники, свою силу новгородскую. Я один. Иду с ней переведаться. Быть за мной, Новгороду и народу моему. А вам, купцы да бояре, у ног моих. Васяга, собирай весь свой род со всеми домочадцами. Бродуля, прикажи всем своим должникам за нас идти. Ладыш, скликай всю дружину новгородскую. Завтра утром Ваську брать будем. Погубил он меня в старости. Где ему одному с такой силищей? Фу, проспись, сынок. А я тащу, тащу. Не слушает добром, спасу насильно. Пожалею казны золотой.
А ну, ребята, навались! Буслай здесь! Ну, коль вы здесь, ребята! Потаня, Костя! Дружно! Со мной все разом! Убразунь! Убразунь Ваську! Услышь нашу опалу великую! Грядет беда неминучая! Перебьет Васька дружину Новгорода! Припадаем к стопам твоим и молим, уйми Ваську Буслаева! Не сила вы новгородская, а комары из болот горостанских клинопами своего брата названного разбудили Буслая своим жужжанием. Вот и... Убили! Фильку убили! Господи, за что же блаженного-то? Василий, не натвори беды. Прости всех. А кто тут через колокол перескочит, того Бог простит. Остановись, Василий! Не по себе дело делаешь! Я тебе отец крестный ведь! По себе. Возьму вот и через колокол перескочу! Смири гордыню! Люди, беда! От границ земли нашей на Новгород идет враг неведомый. Враг лютый ждет дома и остроги. Не щадит младости детей и немощи старцев. Отнял отвагу воевод наших. Народ окраин молит отчизну нашу защитить. Буслаев, кончай, разбив разброд. Собирай дружину сильную, выходи на ратное поле постоять за отечество. Родился ли на земле? Согревается ли лучами солнца тот человек, который подчинил бы себе силу нашу? Земли чужой нам не надобно, но и своей никому не отдадим. Пусть ведают все. Всегда будет так. Во веки веков. Пока светит солнце,